Большое спасибо донатерам, которые поддерживают мой канал. Все увидели друг друга и были потрясены. Они все спрашивают Такемицу об этом, и теперь Такемицу чувствует себя сбитым с толку. Он просит их замолчать, а затем спрашивает, что здесь делает Цуцуми. Она отвечает, что просто проходила мимо. Такемицу спрашивает, могут ли они все забыть об этом и пойти домой. Они отказываются, и Такемицу чувствует себя подавленным, думая, как он все объяснит. Но Эль чувствует себя очень взволнованной, увидев прекрасного ангела. Цуцуми спрашивает, ангел ли она, и она отвечает, что да. То объясняет, что она пришла на Землю, чтобы узнать о людях, и что ей очень приятно с ними познакомиться. Они спрашивают Такемицу, живет ли она с ним, и является ли она ангелом. Он отвечает, что да, и объясняет, что не хотел, чтобы другие знали о Тое, потому что это вызовет шумиху. Цуцуми говорит, что они никому не скажут, потому что никто не поверит, если не увидит, как она летает. Она спрашивает, почему То живет в доме Такемицу, и То отвечает, что она заснула на его балконе и ей некуда идти. Это выводит Цумуги из себя, из-за ревности. Она спрашивает, почему он с Ноэль. Он спрашивает, знает ли она ее, и она отвечает, что все называют ее Ледяной Королевой. Он быстро объясняет, что теперь она работает с ним. Цумуги тоже думает о том, чтобы устроиться туда на работу. Она замечает, что Такемицу называет и То, и Ноэль по именам, чего никогда не делал с ней. Неожиданно Ноэль рассказывает всем, что она Юкиона, и демонстрирует свою силу, вспоминая, как Такемицу видел ее полуголой. Смутившись, она устраивает метель, но Такемицу продолжает говорить ей, что у нее кое-что видно, хотя она не слушает. Он спрашивает, почему она рассказала им об этом. И она отвечает, потому что они его друзья, и она не хочет ничего скрывать. Раз То поделилась ее секретом, значит она в них верит. Видя это, Цумуги тоже делится своим секретом, что до 5 класса она мочилась в постель. Women. Такемицу говорит, что ей не нужно было этого говорить. То думает обо всех, но Ноэль спрашивает, может ли она регулировать размер крыльев и можно ли их потрогать. Цумуги тоже присоединяется, чтобы потрогать их. То и Такемицу добирается до дома, и он так устал, что падает на пол. То быстро идет готовить ему еду. Во время готовки она извиняется за то, что прилетела на встречу с ним и раскрыла свой секрет. Но Такемицу говорит, что все в порядке, но ей не нужно так делать, иначе могут возникнуть проблемы. На следующий день кто-то звонит в дверь, и в дом вваливается множество мужчин в костюмах, чтобы схватить Тоу Юкиону. Обыскав гардероб, они находят Капу. Перед тем, как продолжить, хочу сказать, что вы можете поддержать мое творчество донатом. Все, кто задонатит любую сумму, будут появляться в начале каждого видео. Ссылку на донат можно найти в описании. Заранее спасибо. Он просыпается, поняв, что это был кошмар. У Такемицу и Цумуги мешки под глазами, потому что они не могли спокойно спать. Она беспокоилась о том, что он живет стоя и теперь встречается с Ноэль. Обе они красивее ее, поэтому она хитро спрашивает, встречается ли он с кем-нибудь из них. Но он отвечает, что нет. Услышав это, она радуется. После уроков Такемицу видит, как Ноэль приглашает другие парни, но она их игнорирует. Когда она видит Такемицу, то приходит в восторг и планирует с ним разные мероприятия, потому что он ее друг. Такемицу считает, что она не знает, как заводить друзей. Он напоминает ей, что после школы у него работа, и она грустит. Он говорит, что не могут встретиться после работы, и оба соглашаются на это. То видит черного кота и просит его показать ей, где работает Такемицу. Во время работы каждый раз, когда Ноэль видит Такемицу, она радостно приветствует его. Видя это, хозяин спрашивает его, встречается ли он с Ноэль. Такемицу шокирован и сразу же отвечает, что нет. Хозяин говорит, что он не против, если они встречаются, но Такемицу настаивает, что это не так. Такемицу принимает заказ и удивляется, увидев Тоу и Цумуги вместе. Он спрашивает, что они здесь делают, и Тоу говорит, что попросила кота показать ей его рабочее место и последовала за ним. По дороге она встретила Цумуги, которая присоединилась к ней. Цумуги говорит, что хотела съесть парфе, но на самом деле просто хотела посмотреть на отношения Такемицу и Ноэль на работе. Приняв заказ, Такемицу отправляется выполнять другие задания. Наблюдая за его работой, Цумуги думает о том, насколько он привлекателен и не может скрыть своего восторга. Старушка что-то просит, и То идет ей помочь. Цумуги забирает ее обратно, говоря, что это не ее работа. Они видят Ноэль и приветствуют друг друга. Цумуги думает, что, возможно, она редко работает в одну смену с Такемицу. Но когда Ноэль видит его, она снова радуется. Видя это, Цумуги начинает ревновать. Хозяин зовет Ноэль и говорит ей, чтобы она контролировала себя во время работы. Затем Ноэль говорит Такемицу, что не может быть его другом на работе, потому что она не может работать и дружить с ним одновременно. Тем временем, услышав, что То готовит для Такемицу, Цумуги начинает ревновать. То спрашивает, чем занимается Такемицу, и Цумуги объясняет, что он выполняет работу.
Она спрашивает, почему он работает, и Цумуги объясняет, что большинство студентов работают, и это нормально. Такимицу размышляет о том, что делает Тоа. Он видит, как она спрашивает всех, не нужно ли им чего-нибудь. Смутившись, он хватает ее и отводит в сторону, спрашивая, что она делает. Тоа говорит, что хочет помочь ему, чтобы он мог прийти домой пораньше. Но Такемицу объясняет, что работает на почасовой оплате, чего она не понимает. Он говорит, что это не важно и ей не нужно работать, потому что это не изменит его график. Тоа спрашивает, не делает ли он это, чтобы обеспечить ей расходы на жизнь. Такемицу отвечает, что нет. Он работал и до встречи с ней, так что ей не стоит беспокоиться. Она спрашивает, не является ли она обузой, и Такемицу отвечает, что она ему очень помогает. После того, как она появилась в его жизни, ему стало легче сосредоточиться на работе и делать гораздо больше. А еще она готовит вкусную еду. Тоа говорит, что она будет ждать его дома. За стеной хозяин с трепетом слушает и говорит, что это прекрасный любовный треугольник. Но тут появляется Ноэль и говорит ему, чтобы он убрал ее график работы из того времени, когда работает Такемицу. Что заставляет его думать, что Ноэль рассталась с Такемицу. Синтара рассказал о своей жизни после того, как Тоа переехала к нему, и о том, как многое изменилось. Например, он перешел от употребления готового риса к использованию рисоварки. Синтара спрашивает, что они едят на небесах. Она отвечает, что там много деревьев. Синтара думает, что они едят фрукты, но она говорит, что деревья дают им разную пищу. Цумуги начинает размышлять о том, как после инцидента в парке он стал спрашивать у нее совета по поводу Тои. Она также считает, что он был особенным с самого начала, когда жил один в квартире своей тети, потому что его родители переехали за границу. Он остался, потому что это было все, что он знал. Он также сказал, что выбрал эту школу, потому что она находится рядом с его квартирой, за что Цумуги ему благодарна, ведь она может с ним встречаться. Однако она все еще чувствует ревность, потому что он говорит о других девушках в ее присутствии, и они красивее ее. Это несправедливо по отношению к ней. Она также спрашивает маму, принадлежат ли их предки к мифическим существам. Мама отвечает, что нет, и Цумуги впадает в депрессию, ведь она нормальная. Позже мама вспоминает, что у нее есть купоны, и отдает ее Цумуги, чтобы та пошла поесть с друзьями. Она представляет себе, как она ест Синтару, и благодарит маму. В школе она думает пригласить Синтару на одинокое свидание, но когда дело доходит до того, чтобы сказать это, она начинает запинаться и думает, что если бы она могла легко пригласить его на свидание, то уже встречалась бы с ним. В конце концов, она показывает ему купоны и просит Синтару присоединиться. Цумуги радуется, что может пойти с Синтару одна, но Синтара предлагает сначала сходить в библиотеку. В библиотеке он проверяет книги об ангелах и мифических существах, потому что искать в интернете уже поздно. Ему кажется, что он может увидеть Капу, поэтому он хочет это узнать. Позже начался дождь, и Синтару извиняется за задержку и говорит, что она должна пойти одна, потому что он не может вернуться домой с полным желудком. Услышав это, она убегает и говорит, что еще не поздно, и он следует за ней. На следующий день Синтара думает, что сегодня у него нет работы, и Ноэль будет ждать его, потому что они планировали провести время вместе. Ноэль радуется, увидев его, и они вместе отправляются в путь. Синтара сначала беспокоился, о чем они будут говорить, но Ноэль оказалась очень разговорчивой и рассказала об аниме и манге. Она также порекомендовала ему некоторые из них. Она спрашивает, принято ли есть во время прогулки домой, и он отвечает, что это вполне нормально. Она заходит внутрь и берет 2 мороженых, которые они делят между собой. Во время прогулки Ноэль рассказывает ему, что всю ночь планировала сегодняшний день, что его удивляет. Они оба смеются, и когда они доходят до точки, где нужно расходиться по домам, Ноэль говорит, что в следующий раз он купит ей мороженое, и он соглашается. Дойдя до дома, Ноэль продолжает вспоминать день, проведенный с Синтару, который ей очень понравился. Синтару, направляясь в свою комнату, думает, что многое изменилось с тех пор, как в его жизни появилась Тоа. Когда он открывает дверь, то видит Тоу и маленького ангела, что шокирует его. Они чувствуют себя неловко из-за него, поэтому другая девушка дает Синтару пощечину и говорит, что заберет Тоу назад. Тоа складывала одежду, когда услышала громкий звук. Когда она посмотрела, то увидела Сию, милого ангела. Сиу обняла Тоу, а так как она испачкалась после приземления, то предложила ей искупаться. Затем Сиу представилась ангелом и попыталась увести Тоу, но Тоу постаралась успокоить ее и предложила ей молоко, которое она любит больше всего. Она успокоилась, и Синтара поинтересовался, бывают ли маленькие ангелы. Тоу объясняет, что Купидоны это ангелочки. Тоу спрашивает, почему Сиу пришла сюда, ведь другим не разрешается приходить. Она рассказывает ей, что ее послал Бог, потому что Тоа не выходила на связь несколько недель, и они волновались. Тоа удивлена и спрашивает, как Сиу нашла ее.
Она с гордостью объясняет, что чувствует ауру Тои, но она не ожидала, что та живет на свалке. То защищает дом Синтаро. Сиу спрашивает, является ли он мужчиной, а затем говорит, что То не может жить в доме мужчины, потому что они грязные и извращенные. То настаивает на том, что Синтаро добрый человек и предлагает поесть любимую еду Синтаро, которую она готовит. Удивленная тем, что То готовит и убирает для мужчины, Сиу спрашивает, кто такой Синтаро. То показывает на него, и Сиу злится на Синтаро за то, что он заставляет Тоу работать на него. Она считает его извращенцем и угрожает убить. То дает ей еще молока, чтобы успокоить. Сиу снова просит Тоу пойти с ней, но То говорит, что Бог послал ее учиться, а выходить на улицу опасно, как сказал ей Синтаро. Сиу спрашивает, как То узнает о людях, если ей нельзя выходить на улицу, что шокирует их обоих. Она настаивает, чтобы То пошла с ней, но То отказывается. Тогда Сиу говорит Синтаро, что То имеет высокий статус, и с ней нельзя обращаться плохо. Она называет людей лжецами, но То объясняет, что Синтаро хороший человек, который заботится о ней. И ругает ее из заботы, поэтому она хочет отплатить ему за доброту и сделать его счастливым. Эти слова трогают сердце Синтаро. Сиу убегает плача, и они бегут за ней, но не могут ее найти. Синтаро спрашивает, куда она предпочитает идти, вверх или вниз. То отвечает, что вверх, поэтому они отправляются в верхний сад и находят ее там. То извиняется и просит обнять ее, что она и делает, дразня Синтаро. Затем кристалл Сиу начинает пищать. Синтаро думает, что она сейчас взорвется, но она говорит, что до ее возвращения на небо осталась 1 минута. Сиу начинает плакать и снова просит Тоу, но та отказывается. Тогда Сиу говорит Синтаро, чтобы он позаботился о Тое, хотя она ему не доверяет, и исчезает. То оглядывает сад, и Синтаро говорит, что то, что сказала Сиу, было правдой. Отныне То может выходить из дома, когда он в школе, а после ужина они могут гулять вместе, чтобы она могла узнать больше. Она с радостью соглашается. Они выходят на улицу, и Синтаро останавливается, чтобы показать ей светофор, объясняя, что они могут идти, когда загорится зеленый. Вернувшись домой во время просмотра телевизора, Синтаро размышляет о том, стоит ли разрешить Тое пользоваться поездом и автобусом, но решает, что это опасно для нее. То говорит, что по телевизору показывают что-то красивое, и Синтаро отвечает, что это рядом. То думал, что все, что показывают по телевизору, вымышленное, а не настоящее, поэтому ей не терпится это съесть. Синтаро говорит, что завтра они пойдут туда. То впервые оказывается на вокзале и приходит замешательство, когда ее билет исчезает в автомате. Они добираются до места назначения, и она поспешно хочет уйти, но Синтаро останавливает ее. Она хватает его за руку, заставляя покраснеть, и они идут в магазин. Затем они идут, любуясь местами. Они останавливаются в парке, где То видит лодку и хочет поплавать. Синтаро соглашается, и во время катания на лодке То начинает быстро грести, пугая Синтаро. Пожилая пара у озера комментирует, какая они милая пара. Услышав это, Синтаро начинает волноваться и быстро грести. После этого То замечает магазин Данго и хватает Синтаро за руку, но тот говорит, что так держатся только люди, состоящие в отношениях. Женщина, разговаривающая по телефону, случайно заставляет То упасть, что злит Синтаро, но То говорит, что все в порядке. Он извиняется, говоря, что каждый раз, когда она попадает в опасность, виноват человек, и что все люди эгоисты, включая его. Он считает, что ему повезло встретить ее, и предлагает пойти поесть данго. Надеюсь, вам понравилось данное видео. Если да, то подпишитесь и поставьте лайк, чтобы поддержать мой канал.